Ja, guten Abend. Ich begrüße Sie ganz, ganz herzlich zu diesem Eröffnungsabend. Wir hatten ja bereits drei Lesungen, Schullesungen im Puppentheater und das war mehr als voll. Und es hat uns sehr, sehr gefreut, das große Interesse an diesem Jugendbuchliiteratur. Guten Abend, wir begrüßen Sie der des ersten internationalen Literaturfestivals in Odessa. Ja. С утра уже состоялась детская часть программы, было проведено три чтения в театре «Кукол», и мы очень рады, что зал был полон, и что мы видели живой интерес у читателей, и мы надеемся, что äh, такой же интерес будет на протяжении всего фестиваля. Первым в этом году литературное Wir freuen uns, die Stadt Odessa mit einem weltoffenen literarischen Programm wieder zu vor anderthalb Jahren die Idee gab, genau gesagt, André Kurtoff, Hans Ubrecht und ich, als wir in an rumänien in, in, in einem fürchterlichen Restaurant saßen und äh, das man sich nachdacht alles möglich. Auf jeden Fall, äh, da entstand die Idee, dieses Festival zu gründen. Und eine Организовать литературный фестиваль в Одессе. Мы сидели в Ясах в ужасном ресторанчике и разговаривали о жизни. И тогда Андрей Курков предложил проводить литературный фестиваль в Одессе, и мы согласились. А для нас очень важно укрепить, возможно даже немного расширить тот мост, который уже существует между Европой и Украиной, и в том числе Одессой. Как произойдет так быстро и так интересно. в 2000 году, когда Иоанн Павел II, папа римский, был в Украине, он сказал, что Украина ⁇ это цивилизационный мост между Востоком и Западом. Если посмотреть на сегодняшний день, мы можем сказать, что сегодня вот эта миссия моста, она выпала Одессе. Одесса ⁇ культурологический мост между Востоком и Западом. Good 22 of us here, which shows how important we think Odessa is and Ukraine. But writers often have a double life, and many of us have a double life of literature and freedom of expression, which is exactly the same thing. There is no difference. Мы организация а, литературы и свободы слова. Между чем мы абсолютно не ставим никакой разницы. Мы не разграничиваем эти понятия. Нашим родным городом. И я не удивилась, когда в стенах Одесского национального университета появился один из организаторов этого фестиваля. И стали все мечтать. Лена Павлова, я, он. Мы стояли в университете и думали, ну как же это можно организовать? Казалось, что в наше тяжелое время, но ну, нам-то сегодня нелегко в стране, это может быть и невозможно. С другой стороны, ведь фестиваль, если вы заглянете в словари, переводится как празднество, общественное, массовое. И если Одесса способна на празднество, музыкальное, проводятся празднество фильмов, то почему не литература? консула Германии в Одессе и поблагодарить за внимание к столь важному для нашего города событию. Одесса всегда с радостью расширяла культурные связи, заключала соглашения о пактийстве. Проведение международного литературного фестиваля в Одессе – это важный шаг на этом пути. Die Kulturabteilung des Auswärtigen Amtes äh, hat uns also den größten Betrag des Festivals zur Verfügung gestellt, worüber ich mich sehr freue und freut habe. Äh, ich hoffe, das fällt auch noch ein bisschen an und äh, außerdem äh, hat uns unterstützt aus Deutschland, die, Wobei wobei Bosch-Stiftung. Мы хотим поблагодарить наших спонсоров, людей, которые поддержали и морально и финансово, чтобы фестиваль в Одессе состоялся. Во-первых, это Министерство э, иностранных дел, э, это э, штаб, который очень интересуется э, Украиной, это, конечно, культурное э, отделение э, при Министерстве иностранных дел и стипендия Роберта Боша. Большое вам спасибо.